Орфей так тосковал, что решил вернуть любимую из подземного царства. Он отправился на реку Стикс, через которую Харон перевозит только души умерших. Что ты делаешь здесь, твой нравный гордый Орфей? Неужели любовь позвала тебя в царство теней? И герой без раздумий пустился в погоню за ней? Или ты, как другие, решил потягаться с судьбой? Что ж тогда тебя ждет изначально проигранный бой? С этой битвы всегда возвращается кто-то иной. Поверни назад, не спускайся в свой собственный ад и навеки запри эту дверь. Там ни слову, ни жесту, ни вей. Там вода из огня, и мечты обращаются в яд. Но я вижу твой пламен. Кто тебя остановит теперь? Поверни назад. Хороши твои песни, отважный, наивный Орфей. Только им не разрушить судьбою сплетенных цепей. Где любая печаль колет сердце во сто крат больней. Поверни назад, не спускайся в свой собственный.